Магия слова. Генрих Гейне. Дурной сон. Во сне я вновь стал юным и беспечным. С холма, где был наш деревенский дом, сбегали мы по тропкам бесконечным, рука в руке с Атилией вдвоем. Что за сложение у этой крошки? Глаза ее, как море, зелены. Точь в точь русалка, а какие ножки! В ней грация и сила сплетены. Как речь ее проста и непритворна, душа прозрачней родниковых вод. Любое слово разуму покорно, с бутоном розы схож манящий рот. Не грежу я, любовь не ослепляет горячечного взора ни на миг, но что-то в ней мне душу исцеляет. Я весь дрожа к руке ее приник, и лилию, не зная, что со мною, я дерзостно протягиваю ей, воскликнув: «Стань малютка мне женою и праведностью надели своей». Увы, неведом до скончания века остался для меня ее ответ. Я вдруг проснулся, немощный калека, прикованный к постели столько лет. Магия слова.